Новини міста від телеканалу Жовта річка. Населення не квапиться сплачувати послуги чистого міста. Дмитро Ханіс зауважив, зараз жовтовоці мають сплачувати за вивіз сміття в повному обсязі, адже отримують кошти субсидії на руки. Керівник чистого міста просить не чекати до кінця місяця, адже робота підприємства напряму залежить від оплати рахунків. Оплата населения на сегодняшний момент составляет 40%. Ну, достаточно низкий показатель. Я очередной раз хочу обратиться с просьбой к людям о том, чтобы, учитывая реформу с монетизацией субсидий, все-таки не забывали о том, что услуга сегодня должна оплачиваться в полном объеме. То есть вы эти деньги в субсидию получили. У меня просьба проводить эти оплаты, не ждать последние дни месяца, потому что это, от этого зависит ритмичность оказания услуги по сбору, вывозу и сохранению твердых бытовых отходов. В ЖРЕО почало роботи по ремонту доріг у місті. Вже працюють над покриттям вулиці Маяковського. Як раніше повідомлялося, підприємство також відремонтує вулицю 8 березня, бульвар свободи та внутрішньобудинкові проїзди по асфальтуванню заготовку провели по вулиці Маяковського. але погода трохи внесла корективи. Ждемо встановлення сонячної погоди, сухої будемо продовжувати роботи. В місті багатоквартирні будинки по черзі залишаються без світла в під'їздах та ліфтах через борги комунального підприємства вже. За словами міського голови, відключення жовтоводців від освітлення незаконне, а підприємство має заключити договір з постачальником електричної енергії. Це підтверджує і постанова Кабінету міністрів України а точніше, правила надання послуги з управління багатоквартирним будинком. Шкода, що працівники вже про ніякі закони та документи не чули. Нормативный документ можете назвать, по которому ваше предприятие предоставляет услуги управления многоквартирными домами? На основании какого нормативного документа вы сейчас действуете? Можете сказать? Я не готова. Не готовы сказать? Не Запишите тогда, пожалуйста, постановление Кабинета министров номер 712, которое вступило в действие 12 сентября 2018 года. Обратите внимание на пункт 43, по которому ваше предприятие, если оно является управителем, обязано заключить договоры на поставку электрической энергии для обеспечения освещения мест общего пользования и функционирования лифту. Сегодня будет вручено распоряжение руководителю о выговоре за невыполнение соответствующего нормативного документа, а дальше будет действие другого характера. Володимир Абрамов має підстави для відміни діючого тарифу водоканалу. Як виявилося, підприємство порушило правила публікації про новий тариф у змі до суду. Міський голова подавати не збирається, але застеріг. Має досвід в таких справах. Всі вони закінчувалися відміною тарифу. нам працює робоча група по перевірці тарифів Ви предприятия. которая принадлежит территориальной громаде области, в том числе, естественно, города Желтой воды, действуйте на территории города Желтой воды. Рабочая группа под руководством руководителя депутатской комиссии по бюджету Веры Александровны Панины. В комиссию вошли в том числе общественные активисты, кто захотел, естественно, кто там что-то может помочь. Пожалуйста, пожалуйста, допуск. Если вы не допускаете, будут действия с моей стороны распоряжения дальше, в том числе, если будете препятствовать. Да, ну потому что такие моменты были на вашем предприятии, когда не давали какие-то документы. И хотел бы обратить внимание, на, и как адвокат усматриваю основания для отмены ваших тарифов, которые вы действуете связанные с моментами правильности публикации проектов решений и самого э, решения по тарифам. Имейте в виду на будущее, я-то подавать не буду в суд, потому что я в данном случае не, не могу быть стороной. Тем не менее, на будущее те тарифы, которые отменялись, в том числе мной, как адвокатам, они были отменены в связи с тем, что были нарушены процедурные вопросы. Не потому что неправильно посчитаны, а потому что была нарушена процедура, в частности, публикации. Там должны быть две публикации. Первая, во-первых, публикация о тарифах, это проект за 20 дней не меньше. Причем в печатных изданиях, смотрите, есть закон про высветление деятельности органов державной влады, там есть закон, который действует. И второе, вы должны опубликовать в соответствии с приказом Котори діяють на основі закону України про жилищно-комунальні послуги, повинні були опублікувати основання для зміни тарифів відповідною інформацією. Колишні керівники комунального підприємства Ритуальні послуги напрацювали за свій час 800 тисяч гривень боргу, з яким зараз впоратися дуже важко. Незабаром рахунки підприємства планують арештувати. Єдиний вихід з ситуації це ліквідація та створення нового комунального підприємства. Предприятие находится в стадии нефинансовой способности в связи с долгами, которые образовались при керувании, керувании предыдущими руководителями, менеджерами. Некоторые из них с двумя образованиями. На сегодняшний день вообще долги предприятия, сколько составляет порядок цифр, кредиторская? 800 тысяч. Пожалуйста, подготовьте, наверное, все-таки вариант создания нового предприятия, потому что в соответствии с законом про захоронение похорон, похоронном деле, таким, деятельностью, такой деятельностью должно заниматься специализированное предприятие. В связи с тем, что предприятие находится в таком состоянии, у меня есть информация, что в ближайшее время возможны аресты счетов вашего предприятия и деятельность предприятия будет блокирована. В связи с тем, что будет введено новое кладбище, я, я так надеюсь, 1 июня. Я вам советую выйти на нас с предложением на Желтобузких городской совет создания нового предприятия, которое будет заниматься этой услугой.